Спасибо. Смотрите, вот потом посмотрите. Сейчас вот здесь. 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 Сейчас. Сейчас вот здесь. Сейчас вот здесь. Сейчас вот здесь. Сейчас. Сейчас. Сейчас вот здесь. Сейчас. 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 Ні, це родина цінність. Сказав вам человек, что это родина власність. І вона треснута. Ви не маєте права родина цінність виймати. Приходите с санкцией на обыск, тогда поговорим. Можете так и написать, что адвокат запоречен. Можете меня только упаковать вместе с этой иконой. Ну, скорая зашла. Пусть проветрится тут. Дышать нечего. Вермеенко Олег Игоревич. Моя я вам сообщаю, что вы не имеете права изымать э, древнюю икону 19 века, так как вы ее изымаете, потому что это может быть художественная ценность. А вы не специалист в области искусства. Вызывайте сюда искусство веда, и в таком случае ее, пожалуйста, упаковывайте надлежащим образом и забирайте на основании санкций суда. Если у вас нет санкций суда, вы не вправе ее забирать. У вас санкций суда на выемку нету. Так что будьте любезны, обратитесь в суд. И напишите, пожалуйста, вот в этом протоколе, что вы адвокатом не пускали полчаса, и что нам пришлось... И... а? Мы зафиксировали, что и тоже у нас есть по сколько вы нас не пускали. Хорошо. Хорошо. То есть вы зафиксировали сами на себя факт чины не злочины, допуска адвокатов на следующий Правильно я в школе я ждала, я выдобржала все подей, какие отбывалась. Если мои действия были какие-то противозаконные действия, или я поступала на нетвпинности до закону, хай була Вы вообще на нетвпинности по закону поступаете? Потому что у вас нет санкції на проведение обыска. У вас ее нет. Если есть, покажите. Ну, я вам говорю, противозаконно.